ноги, что-то у него там перелом ноги, ну и так царапины, там что-то синяки, блядь, ну хуйня всякая. Короче, получилось, что вот где она сидела, да, за рулем, вот как капсула, да, блядь, сука, все целое, нахуй. Все остальное, вот тут, блядь, все нахуй в хлам, нахуй, жопа в хлам, блядь. Я говорю, пиздец, нахуй. Она говорит, и она ж писала письмо в Citroёn. Типа, блядь, спасибо вам, нахуй, за это. Ёб твою мать, блядь. Ёбаный твой рот, а. Друг, ты что? Ты чё, блядь, творишь-то, нахуй, а? Что, а? Дурной, блядь, или какой? Да ты чё, блядь, ты думай о нас хоть, ёбаный в рот, а? Да не в том плане, пусть ты машина, ты, блядь, нормально, нет. Вторые сидели, ты хоть думай, насколько семьи, дети, блядь, как так бежать-то? Не пацанчик. Типа, нормально ты тут? Ёбаный в рот, блядь. Об зеркало. Слава Богу, ты хоть смотри. Нормально, точно? Да, бля, я здесь в курсе, чего? Осталось никак, а ты Какую больницу? Надо в милицию ехать. Зеркало, блядь, что мне делать? Конечно, менту вызывать, а что мне зеркало делать? ладно, давай менту. Ясно. Вы сами в шоке. О, менты. Алло, добрый день, девушка.